Продолжаем решать проблему с гудящей коробкой на Suzuki Jimny 8-го года. Снимаем коробку, показывать я это уже не буду, а далее разбираемся. Как снять коробку, я оставлю ссылку под видео. Сняли мы коробку, не снимая раздатки. Снять ее возможно. Головкой на 12 мы отворачиваем все вот эти болты крепления задней крышки. Вероятнее проблема этого шума, этого дистанционной шайбы, которая установлена вот здесь. Через деревянный брусок с одной вот и с другой стороны мы сорвали крышку с герметика. Придерживаем так завал, чтобы его не снять. Вот про эту дистанционную шайбу я и говорил, она была установлена с завода, мы ее не меняли. Вероятнее всего, что вот этот вал, он гуляет вперед-назад. Из-за этого создается такой шум. Толщина этой шайбы мы видим 1,58. Возьму припой, толщина припоя 1,47 мм. Взяли мы вот так припой, сделали вот такую шайбу, как бы дистанционную, только из припоя. Она мягкая. Вот так мы сейчас ее положим, литолом намажем, а далее прижмем задней крышкой. Взяли заднюю крышку, устанавливаем дистанционное кольцо. Далее берем припой, вот так его укладываем. И нанесем литол, чтобы припой у нас не сместился и кольцо не вываливалось, когда мы будем переворачивать заднюю крышку. Это по кругу мы так нанесем все литолом, чтобы припой у нас крепко держался. Устанавливаем заднюю крышку. И приворачиваем все болты. Заверну болты крест-накрест. После того, как мы болты все подтянули, далее до конца их заворачиваем. Отворачиваем все болты обратно и смотрим, насколько промялся у нас припой. Снимаем заднюю крышку. И замеряем. А толщина дистанционного кольца у нас составляет 1,6 мм. Толщина дистанционного кольца вместе с припоем составляет у нас 2,62. Выточили нам два кольца. Одно кольцо размером 2,60. Второе кольцо 2,80. Дистанционную шайбу мы будем ставить та, которая толще, 2,80. Так у нас плотно туда ставится. Далее литольчиком мы его помажем. Теперь при установке задней крышки шайба у нас не выскочит. Очистили мы те места, где будем наносить герметик. Возьму растворитель. Также мы обезжирим и вот эту часть коробки. Наносим герметик. Я использую вот такой лактейт черного цвета. Тонким слоем нанесем на вот эту часть и на верхнюю крышку. Нанесли мы герметик.
Переворачиваем вот так и устанавливаем. Далее наживляем болты. Головкой на 12 мы равномерно протягиваем болты крест-накрест. Пытались провернуть завал и видим, вал вот так зажало. Вал не крутится, хотя коробка на нейтралке. А с этой стороны вал вращается легко. Отвернули мы все болты, вот так вращаем завал. Вал теперь легко крутится. Вероятнее всего, что мы просто придавили сильно подшипник. Снимаем шайбу и ставим тоньше. Размер 2,60. Ставим шайбу и также ее на литол. Промажем литолом. На 3 болтах наживили, и вал вот опять заклинил, не проворачивается. Подобрали мы дистанционную шайбу экспериментальным путем. Вот вал у нас вращается. Сворачиваем болты. Сейчас покажу, какая там стоит шайба. Шайбу мы поставили сюда старые. И 3 шайбы мы вырезали вот такие медные. Сейчас замеряем толщину и вытачиваем стальную шайбу. В итоге мы вытащили шайбу ровно 2 мм. Ставим шайбу и также ее литолом намажем. Намазали мы герметиком на саму коробку и на верхнюю крышку коробки. Установили шайбу, литолом намазали, чтобы она у нас не выскочила. Устанавливаем крышку. Далее заворачиваем болты по кругу. Протянули мы все болты. Вал у нас вращается легко. Устанавливаем коробку. Процесс установки я показывать не буду. А покажу в конце, гудит коробка или нет. Включаем передачу. Да. И третью включи. Да, шум по-прежнему остался. Ну да. Сейчас проедемся, давай посмотрим.